Мы не играем тут э, в шахматы, мы воюем. Мы ищем противника, уничтожаем его по ходу. Можно где-то запнуться, задержаться, но мы уничтожаем, ведем огонь целенаправленно по противнику. Ищ, мы крутим лево-право головой, смотрим, ищем противника. Высматриваем. Каждый свой сектор держит. 90 градусов прямо и право. Побежаем. Мы это можем делать как в составе своей маленькой На сегодняшний день ситуация такая, что мы видим, что в оружие в руки можно взять практически любой гражданин Украины. И это понимают, в общем-то, все, что война уже пришла к нам домой. Поэтому идея лежала на поверхности, мы ее сформулировали, и сейчас создали курсы, пока это как курсы такие на нашей базе. Вот мы в течение недели. Пять дней в неделю, кроме воскресенья и понедельника, проходит занятия. Физическая подготовка, дневная тактика специальная, это в течение недели после работы. Люди, как правило, все на работах. Вот ребята, которые сейчас проводят занятия, это военнослужащие, которые в 95-й бригаде, которые были на Востоке, вот они реально сейчас рассказывают детали, которые мы не знаем, допустим, находясь в отпуске, они в отпуске сейчас, они вот по нашей просьбе приехали и помогают нам в проведении таких занятий. Я старший лейтенант, служу в одной из эрмобильных бригад нашей Родины, недавно прибыл оттуда, из зоны АТО. В результате получил там легенькое осколочное ранение в голову, потому прибыл сюда на реабилитацию, на лечение. Да, ребят, хочу донести то, что я видел, хочу сказать, там цены проводится антитеррористическая операция, это настоящая идет, настоящая жестокая война. И хочу показать людям, донести, достучаться, кто поймет, кто не поймет, может хоть кто-нибудь прислушается, и совесть моя будет тогда чище немножко. Тому чем они могут там столкнуться, показать то, что видел я, и передать им вот это. Это может людям пригодиться действительно. Да много там чего такого действительно знаете, интересного в плане, есть, ребята. Там грамотные. В основном там все, все офицеры русских спецслужб. Есть уже и кадровые части там заходят. Но они же война, война у них давно идет. То есть, у них была Грузия, Чечня, то есть у них опыта намного больше. Ну и фантазии тоже полета побольше. Армия наша, к сожалению, раньше нигде не воевала. Сейчас вот, приходится это все получать, учиться. Вот. Допустим, что люди нас запустили, да, в мешок него, и запустили, пропустили, и начался контакт. Там определенно с левой стороны, с правой стороны. Мы рассмотрим эти действия, что надо делать как отсюда выходить, как отсюда заходить. И это должна быть наглость, То есть это все должно быть неожиданно. Они, они не ждут, они лежат, они курят, они пристреляны, они, они готовы вас погрызть, порвать, закопать. Они не готовы, что вы будете двигаться на них на, вперед. А это если вы хотите жить, вы должны туда идти вперед. То есть вы должны сделать рывок, вы должны сделать маневр. Надо переступить через себя, там все свистит, все, все летит. Но вам надо двинуться вперед и огнем их оттуда повыбивать. Они этого просто не ожидают.

Займаємося ми для того, щоб коли прийде агресор, ми були готові для його відбиття. Заняття побудовані практично кожен день. У нас по якійсь дисципліні проходить заняття, топографія, тактика, медична підготовка і так далі. В основному ми беремо удар на молодих, ті, які не служили в армії». Путін! Глоєм! Пукін! Цього нас в батальйоні не учили, это перший такий пробний вариант. Тому, ну...